Друзья, всем привет! Покупая новый автомобиль, каждый хочет получить определенные преимущества от такого приобретения. Конечно же, главными преимуществами новой машины являются надежность ее узлов и агрегатов, а также наличие гарантии производителя. Зная это, каждый покупатель рассчитывает избежать незапланированных трат в первые несколько лет владения новым автомобилем. Но на практике все оказывается далеко не так. Сегодня я расскажу вам о том, с какими проблемами я столкнулся на новом Nissan Qashqai 2021 года выпуска. Возможно, кто-то скажет, что это мелочи, но я считаю, когда вы покупаете автомобиль за 2 миллиона рублей, даже такие мелочи недопустимы, тем более от такого крупного бренда, как Nissan. Итак, первым неприятным моментом при эксплуатации Qashqai стал скрип при торможении. Для меня комфорт и безопасность за рулем – это самое главное, как я думаю, и для многих. Скрип же является раздражающим и отвлекающим фактором. Кто-то из водителей на такие вещи не обращает внимания, но только не я, да и мои ожидания от нового автомобиля были совершенно другие. Когда я начал изучать данный вопрос на просторах нашего могучего интернета, оказалось, что данная тема уже не раз поднималась владельцами Qashqai'ев. Мои попытки решить эту проблему через официального дилера закончились неудачей, да еще и пришлось заплатить за осмотр тормозных механизмов, ведь неисправностей никаких не нашли. Конечно же, можно было бы и дальше воевать с дилером, и даже скорее всего мне бы заменили колодки бесплатно, но кто сказал, что и с новыми оригинальными колодками Nissan не было бы проблем. Поэтому я принял решение не беспокоить дилера, не тратить свое время и нервы, а просто приобрести другие колодки и поставить их. К счастью, я знал, с какими колодками скорее всего никаких проблем не будет, так как уже ставил их на другой автомобиль и все было отлично. Это колодки премиум бренда Techstar. Обошлись они мне почти в 6000 рублей, но как я и ожидал, после замены абсолютно все скрипы исчезли, и я наконец-то получил от автомобиля долгожданный акустический комфорт. За работу мне пришлось отдать в сервисе примерно 2500 рублей, итого 8500 рублей, и вопрос со скрипом при торможении закрыт. Артикулы колодок я оставлю в описании, а для тех, кому интересно, кто же производит оригинальные колодки для Qashqai J11, скажу, что передние производит компания Akebono, а задние TRV. Ну что ж, едем далее, а скорее даже тормозим, потому что вторая проблема, с которой я столкнулся, это резкое торможение двигателем при отпускании педали газа. Такое торможение стало проявляться в зимний период и сильно мешало комфортному управлению. Первое, что я, конечно же, начал делать, это искать информацию о том, есть ли в автомобиле настройки торможения двигателем. Оказалось, что торможение двигателем можно отключить в бортовом компьютере, а также дополнительно отключить с помощью автосканера и специальной программы для настройки вариатора. И там торможение двигателем я выключил, но ситуацию это не изменило. Дилер мне тоже ничем не смог помочь в решении данного вопроса, однако денег за диагностику взять не забыл. В интернете же большинство автовладельцев писали, что это нормальная работа вариатора и надо просто привыкнуть. До Qashqai у меня было два автомобиля с вариатором, Audi A4 и Toyota Corolla, и подобной ситуации я не наблюдал ни на одном из них. Мои поиски решения этой задачи продолжились, и вдруг в одной из групп ВКонтакте я наткнулся на пост человека, который один в один описывал такую же проблему. В одном из комментариев к данному посту говорилось, что подобное поведение автомобиля скорее всего связано с высокой нагрузкой на генератор, которую дает включенный обогрев лобового стекла. Я сначала отнесся к этой информации с большим сомнением, но каково же было мое удивление, когда это оказалось правдой. Да, друзья, как только я перестал использовать функцию обогрева лобового стекла во время движения автомобиля, проблема полностью исчезла. И здесь стоит отметить, что если я включаю подогрев руля и обогрев заднего стекла по отдельности или одновременно, то указанная проблема не появляется. Сильное торможение наблюдается именно при включенном обогреве лобового стекла. И не путайте, пожалуйста, обогрев лобового стекла с обдувом. Речь идет именно об обогреве и реализованном с помощью нити накаливания. Ну и теперь у меня напрашивается вопрос, данное торможение – это конструктивная особенность автомобиля или недоработка инженеров Nissan? Также мне очень интересно, встречается ли подобная проблема на других автомобилях с вариатором, где присутствует обогрев лобового стекла, например, на Toyota RAV4. Если у кого-то есть такая информация, обязательно напишите в комментариях. Ну а мой ролик, друзья, подошел к концу. Своим автомобилем я в целом доволен, но, конечно же, первые впечатления от бренда Nissan могли бы быть гораздо лучше. Я очень надеюсь, что вы провели это время с пользой. Всем пока!